Почему лошади покрываются пеной после езды? Лошади – одни из немногих животных, которые охлаждают свое тело с помощью потоотделения. Среди всех существ на планете только люди потеют сильнее, чем они. Но у лошадей есть особый белок, который помогает поту быстрее испаряться. При длительном трении он смешивается с потом и начинает пениться. Чаще всего пена появляется в местах активного трения, например, под седлом или на сгибах ног. Однако, если пена остается на коже слишком долго, она может задерживать пот и привести к раздражению. Поэтому после езды лошадь нужно очищать и ухаживать за ее шерстью.